В Украине началась сессия внешнего независимого оценивания знаний выпускников школ. Сдавать тесты обязаны все, кто хочет стать студентом. В этом году проверить свои силы пожелали более 500 тысяч человек. Среди них и те, кто окончил школу еще в прошлом веке. Сегодня сдавали историю Украины. Подробнее Ольга Клюева. В последний раз Станислав сидел за партой почти 20 лет назад. Засеяться детские учебники профессионального переводчика заставило любопытство. Сможет ли человек с высшим образованием сдать курс средней школы? я уже решил на власной шкуре Я записался на 5 на экзаменов и вот пробую скласти, подивлюсь и ну заодно проверю свой уровень. Это в прошлом году тестирование казалось экзотическим экспериментом. Сегодня европейская новинка уже не вызывает паники у выпускников и их родителей. Но предэкзаменационная бессонница и мандраж никуда не делись. Плачь, я волнуюсь Она очень сильно. Первый раз все-таки. Готовилась? Почему? Нет, ночью на пролет готовилась. Думаю, что попадется что-то неожиданное. Советская экзаменационная система, продержавшаяся до 2008 года, до сих пор вызывает ностальгию. Ведь теперь тесты пишут не в родной школе, а в чужом районе. Но родные стены всегда родные. Были все свои. Во-первых, здесь много незнакомых лиц, чужая аудитория. Вы знаете, все-таки это влияет психологически немножко. Никаких сумок, мобильных телефонов можно взять только две ручки и бутылку воды. В туалет выпускают по одному под надзором опытного инструктора. Уединиться в кабинке со шпаргалкой проблематично. Наблюдатели на чеку. Якщо, наприклад, по телефону, то не зможе, тому що э, черговий йде за нею, Ну не, не в самий туалет, але все одно і чути, що людина розмовляє. А підручник якийсь, я думаю, неможливо, тому що ну підручник взагалі об'ємний і навряд чи. Пакет з вопросами по історії України привезли в пункт тестування ще вчора автомобілем автомобілям спецсвязі засекречений груз, хранили в сейфі під охороною. Наблюдателі перевіряють цілісність гербового конверта, роздають задання, Будущим абітурієнтам ухлівати не советують. У разі порушення особою обов'язку учасника зовнішнього оцінювання, вона позбавляється права на продолжение работы над тестом и має покинути аудиторію, де відбувається тестування. Вот они, 70 вопросов, открывающие двери высшее учебное заведение. На ответы два с половиной часа. Первые отстрелявшиеся начинают выходить уже через 15 минут. У меня даже мы очки забрали, сказали, нельзя. Тут камера, сказали, если или какой-то микрофончик, ну такое. Да не трудно, там легкие вопросы были, даже, в принципе, можно, я думаю, если ты хоть чуть-чуть сидел где-то на уроках, краем глаза, краем уха слышал, ты точно напишешь. А вот Станиславу после 20-летнего перерыва школьные задания дались непросто. Цитата идет из з то твору и питання, чи це з слова полку Ігорєві, чи це из повчання святого Ларіона, чи з Ярослава Мудрого якась Русская правда» и так далее, тут, ну, досить важкі речі. Частково я там пам'ятав, більшу частину я, звичайно, вгадував. Через месяц свой результат по истории Украины можно будет найти на сайте Министерства образования. На подготовку к следующему тесту всего два дня. Биологию будут сдавать послезавтра. Ольга Клюева, Павел Лысенко. Подробности телеканал ИМ.